Зараз обіцяна розмова з нашою постійною гостю Тетяною Рогожинською. Доброго ранку, Тетяно. Здравствуйте. Як у вас настрій? Не зіпсувався у зв'язку з погодою сьогодні? У природі немає погоди. І зараз тему ми продовжуємо. Отже, обман. Що це таке з погляду психотерапії? Ну обман можна розглядати з однієї сторони як соблазн, який у кожного человека є. просто по сути того, что именно мы люди, да, и если понимать, как устроен человек, то это необходимо, вернее нет, закономерный, скажем так, обман и можем рассматривать обман как тот этап развития, если мы говорим о детях, который, который ребенок проходит. Если... В каком-то возрасте этот этап может быть? Ну, я уже неоднократно говорила о том, что мы, когда включаемся в речь как мы строим отношения с другим человеком. Например, ребенок пытается строить отношения с родителем, который устанавливает какие-то свои правила, которые с помощью языка эти правила транслируют. Он что-то требует от ребенка выполнения каких-то этих правил. И вот здесь, когда мы заговорили, да, уже просто так в штанишке не накакаешь. Уже нужно сказать уже просто тогда ребенку, ты уже уже умеешь говорить, так говорят, поэтому тебе нужно уже попроситься. Вот. И вот здесь уже, если сначала родители являются для ребенка, конечно же, тем, от кого ребенок зависит, он формирует самого себя, он ищет себя в зеркале, в глазах родителя. Потом наступает тот период, здесь же еще есть функция у человека, с одной стороны, мы зависим от другого. Так? Но есть еще и функция, которая нужна для создания своего ⁇ я ⁇ автономная. Нам нужно каким-то чудом создать иллюзию собственного существования автономного, независимого ни от кого. Да? Поэтому вот проблема зависимости и независимости, она всегда есть в обществе, она всегда есть среди детей, людей и так далее. Почему? Потому что это просто человеческое. Поэтому оказывается и ребенок в непростой ситуации. С одной стороны, ему нужно как-то сохранить того, кого он любит, ага. того, кто требует того, кто этот, этот закон вещает. А с другой стороны, и каким-то чудом быть автономным и по своему собственному желанию, на своем собственном основании распоряжаться своей собственной жизнью. Поэтому, исходя из этого, вот, понятно становится, что обман становится тем этапом развития, когда получается что-то. Либо этого другого кого-то родителя ребенок пытается соблазнить. Да? Соблазнить для чего? Да для того, чтобы эти правила были отменены как исключение. Ага. Вот. Либо э, э, тогда этот ребенок что-то не может справиться, так не может справиться и не хочет чего-то выполнять, вот. и он пытается каким-то другим способом обмануть, например, заболеть. И если родитель, например, тогда отменит свои правила вот и скажет, ну ладно, в школу ходить не надо, например, ага. вот, да? или в детский сад и как-то по-другому, например, отнесется к ребенку во время болезни, вот, то это становится, ребенок же хватает, он ищет как раз вот эти возможные, именно в, в коммуникации с родителем, эти возможные ходы, как можно этот закон обойти. Ой, это мне ситуация знакома, кстати, потому что у меня младшая дочь, с 3,5 года, она э, поняла, что когда она болеет, мы в сад не идем, и мама рядом не идет на работу. Теперь у нас каждое утро начинается с того, что она начинает демонстративно чихать, притворяться и говорить, что она заболела. Поэтому остается дома. Это оно? Конечно, конечно. Это тот. Ведь ребенок всегда будет искать, где можно, где где родитель может быть неоднозначен и где возможно. Поэтому с одной стороны, мы всегда имеем, когда мы обманываем, мы всегда имеем дело, конечно же, с законом. Но какая штука для человека потом уже, когда человек взрослеет, отделить сам закон от человека, который его транслирует, да и на, на каком-то языке это требование от того, кто является носителем закона. Вот, очень сложно. И, как правило, иногда люди не делают это всю свою жизнь. И от того какая стратегия самим ребенком была э, увидена, схвачена от этого зависит и структура личности самого Мама. человека кто-то будет тогда э, в случаях когда, когда нужно не отказаться свое, и желание свое сохранить исполнить да, и другого как-то сохранить он будет пытаться этого другого соблазнить. На свою сторону перетянуть. Кто-то будет искать как раз слабые места другого человека, вот, чтобы, например, вызвать у него какое-то чувство вины или еще что-то такое. И это становится потом именно вот, вот, вот этим, это частью нашего я становится, это становится способом существования. Вот. Но наша задача, если говорить уже, что с этим делать, да, почему? Потому что ну, мы понимаем, тогда что обман, ну, все дети начинают обманывать. Вот как раз затруднение заключается в том, когда э, ребенок не может обманывать, не может. Почему? Потому что ведь тогда, смотрите, какая. Это большая проблема. Какая? Да, это большая проблема. Почему? Потому что от от этого кого-то другого, -то, э, да, ну ф, фантазии хочется как-то избавиться. И если его не обмануть, тогда какая задача стоит? Избавление от того, кто вещает закон. И, между прочим, я думаю, что это мы можем наблюдать в нашем обществе. Да? С -с Свергнуть кого-то, кто несет закон. Но эта проблема не решает. И люди оказываются очень сильно разочарованными, когда они видят, что вообще-то, когда наступает хаос. Они очень хотят именно законы, потому что именно в законе человек защищен. Потому что правила дают возможность как-то и относиться к себе, и строить отношения с другим. Поэтому и, и это определенная структура, вот, и тоже это структурная организация человека, именно тогда, когда он не может найти способы сохранить и то, и другое, ну, тогда или я, или другой становится вопросом. Вот, и здесь тогда, например, и уже дальше в терапии, в анализе, это уже совершенно другая форма работы с таким человеком. Так вот, если дальше говорить о том, что мы можем, что дальше с этим делать, вообще какие наши задачи могут быть, как у родителя, так у аналитика и так далее, это дать возможность открыть человеку сам закон и разделить как раз это место, вот, и эту необходимость, потому что это независимость. Независимость. Uh -huh. Это, конечно же, иллюзия. Почему? Да потому что мы так устроены, да потому что мы всегда будем искать реализацию себя в мире на собственном основании и, на, и конечно же, опираясь на какие-то правила. И тогда мы действительно мы можем как-то и смысл свой найти, и тогда мы можем как-то чему-то радоваться, чем-то наслаждаться. А если хотя бы одного из этих условий нет, то тогда есть и невозможность. Вот, например, иногда. Когда вот с клиентами я работаю да, в терапии, иногда человек может говорить о том, что ну вроде бы, ну совершаю какой-то поступок, да вроде бы есть все основы, вроде бы алиби есть, так, ну я говорю алиби, значит, человек аргументирует, интерпретирует свой поступок, говорит, ну что-то не то, совесть почему-то грызет. Вот. и вот, когда человек открывает, как совесть является, как раз вот грызет совесть, это является всегда для нас благом, это является подсказкой, это является тем, что как раз обман здесь есть. Uh -huh. И обман, конечно же, обман самого себя перед лицом закона. Этот человек совершенно ни при чем, с которым мы имеем дело. Вот он, конечно, к этому имеет какое-то отношение, но вообще-то обман заключается именно в том, что что-то не получается у нас самих. И потом, когда, например, человек говорит, а теперь я понимаю, что вообще-то я начинаю там злиться, ненавидеть кого-то, еще что-то, вот. или заниматься какими-то другими делами, пытаться откладывать свои решения становиться там раздражительным и так далее. А на самом деле, человек говорит, я просто не могу совершить выбор. Я просто не могу тогда найти, найти эту возможность так, чтобы э, э, поступить так, как как раз ситуация выбора, это же всегда невозможность. Это всегда там, где что-то нужно утратить, от чего-то нужно отказаться. Компромисса не бывает, если это настоящий выбор. Не бывает так, чтобы можно было и желание свое исполнить, любое, так и другого не обидеть угу. вот. Ну, а вот э, такая форма обмана э, часто у детей встречается и сохраняется у взрослых у некоторых. От чего она происходит? Когда дети или, привели, преувеличивают свои достижения, угу. да, вот э, сделал, например, вот столько, а рассказал, что сделал вот столько, или здесь вот э, такой образ рыбака, да, все время себя перехваливать. От чего это бывает? Ну это та, же, это та же стратегия, когда с одной стороны ребенок пытается и кого-то, и родителей удовлетворить, и сказать о том, что, ну я же что-то делаю, так. Вот. Uh -huh. Но тем, но тем не менее все-таки оставить возможность противостоять ему. Да? я делаю это не до конца. Вот. и между прочим, очень часто, как раз взрослый человек говорит, как раз совесть грызет, потому что я знаю, что я не выкладываюсь на 100%. я знаю, что я не искренен, я знаю, что и, и это говорит, ну ничего не понимаю, что со мной происходит, почему так? Да, например, дело, которым человек говорит, дело, которым я занимаюсь, оно уже не приносит, я не могу уже им болеть, я не не хочу уже сюда вкладывать, но тем не менее по необходимости это место занимаю. И выкладываться, не выкладываясь на 100%, именно совесть, да, вот человек говорит, именно совесть моя мне всегда, всегда вот подначивает, да, и всегда говорит, ну, говорит, я из этого места всегда пытаюсь убегать. Но а, хотелось бы стать теперь в нашем разговоре на сторону тех, кого обманывают, да, потому что я, например, человек по такой, по, по натуре такой, что я до конца верю людям, вот я до конца верю детям своим, да. Но когда ты в один прекрасный момент ты чувствуешь, интуитивно ты чувствуешь, что тебя обманывают, но э, тебе смотрят в глаза и говорят, что это так. Вот э, как себя вести? С одной стороны, а вдруг я ошибаюсь, вдруг не обманывают? И я сейчас обижу человека тем, что я буду утверждать, что это все-таки обман. А с другой стороны, в конце концов, я убеждаю, что это был обман. Ну вот в этом-то, и вот, например, в стратегии с детьми, в этом-то и заключается. Если мы что-то пропустили, об этом не заговорили, вот, то ребенок тогда начинает понимать, работает. Да? А, иногда можно, а иногда можно так, так это хитренько сделать, чтобы родитель еще и вину чувствовал. Ага. Так? Вот, и тогда, тогда получается, ну, мы, мы тогда не сможем открыть, Открыть для ребенка закон. Какая штука? Потому что мы оказываемся на этом месте. Мы оказываемся на месте того, кто обманывает. И если мы уже этим схвачены, так? если мы уже метаемся, вот, то а вообще-то нужно сделать так ничего личного. Мое, мое ощущение ⁇ это мое, а закон ⁇ ей закон. Так? Uh -huh. Поэтому, ну, конечно же, почему вы об этом не говорите, почему бы не сказать о том, что, ну, вообще-то, мне кажется, что ты сейчас пытаешься ну, лукавить, uh -huh. пытаешься обмануть, ты пытаешься еще что-то сделать. Ну, по это ребят... сразу видно. Да, и оставить ребенка с этим вопросом. Вот именно этот вопрос, так, с одной стороны, ведь когда мы как раз начинаем да, там, uh -huh. злиться, мы начинаем ребенка наказывать, вот, тогда это и есть подтверждение того, что надо бороться с этим кем-то. Uh -huh. вот. А когда мы из этого места уходим, а оставляем пространство для того, чтобы задуматься о поступке, для того, чтобы открыть как раз именно закон совести, ну единственный закон это закон совести, ага. который должен быть у человека сформирован уже. Сначала нет, конечно, но в дальнейшем. Поэтому, и когда мы ребенка с этим оставляем, ребенок тогда, конечно же, он придет с родителями и начнет, потому что это же не оказывается невыносимо остаться наедине с этим вопросом. Я сейчас, слушая об обмане детей, вспомнила историю из детства, опять же, моего сына. Он еще маленький, но когда был еще меньше, ему кто-то сказал, что э, когда ребенок обманывает, у него растет нос. Mm -hmm. И нос будет очень длинным, ну, как у Пиноккио. То есть он посмотрел мультфильм, и ему кто-то сказал, что, вот, видишь, если обманывать, то будет расти нос у тебя. И он каждый раз, когда обманывал... Он ходил, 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 потом приходил мам. У меня, наверное, очень сильно вырос нос. Посмотри, пожалуйста. Он уже такой сильно длинный. И э, я не знаю, правильно или нет, но решением этой проблемы мы решали ее так, что ты же сознался. Ну, ты сказал а -а -а. правду. Поэтому, если я поцелую твой нос, то он перестанет расти и станет таким же. И это ну, действовало где-то ну, года два, наверное, точно. Я не знаю, правильно ли это или нет. Вот что в этом случае, э, вот этот образ носа растущего, это тот закон, мы так совесть, к совести призывали, или это был просто страх какой-то? Ну, это всего лишь какое-то овеществление. Смотрите, как. Ну, вообще-то, конечно же, надо ребенку ну, сказать, что ну, на самом деле не, не, не в том, что у тебя вырастет нос. Но благодаря тому, что ты в это, в это поверил, у тебя была возможность, смотри, и в отношениях с другим человеком признаваться в своем обмане, на этом сделать акцент. Самое главное. Вот почему? Потому что, вообще-то, некоторые люди начнут делать пластические операции. Они будут, ну это на самом деле так, потому что есть и разные, разные вот эти такие фишки, да, оружие у родителей, ага. как, когда они создают этот некоторый миф по отношению к телу там самого ребенка, вот, будешь это делать, у тебя вырастет такой-то орган, там, или ага. наоборот отпадет, или еще что-то такое, ну, на самом деле. Вот. И потом, о, хочешь не хочешь, а у ребенка возникает, это же, присп... смотрите, это вещь какая-то становится овеществленным, вот э, как, как раз от обман, обмана никуда не денешься. И человек потом может быть недовольным своим носом. Он может быть недовольным своими другими какими-то органами. Не, ну там с носом все нормально, он вот не сильно большой. Но это был способ вот выхода из ситуации, получается. Ну а так же, как мы сказки рассказываем детям, мы же тоже как-то это иллюстрируем, мы на чем-то это показываем. Да и всегда мораль сказки -то заключается в том, что там -то ленивый, обманщик, еще какой-то. Он что-то, он остается с носом. Но Ну это должна это иллюстрация, конечно же, нам на саму форму отношений нужно перекладывать для того, чтобы это постепенно отходить от этих каких-то вот этих предметов, которые можно пощупать. Ну дело в том, что что греха таит, родители очень часто прибегают к обману, да, в воспитании детей. То есть сейчас мы говорили о том, что дети обманывают mm -hmm. и почему они обманывают. А вот взрослые люди это слабость перед детьми, когда они начинают, ну, там, пугая какими-то мифическими образами, да, ну, вот бабушки нас пугали какими-то бабайками, <laughs>, сейчас это уже реже, но это встречается. А тогда это было сплошь и рядом. Что это за обман? Ну, с одной, с одной стороны, это то, о чем мы говорили и в прошлый раз. Вот потому что в тех же сказках там же тоже есть какие-то персонажи, так, которые, которых мы подставляем на это место, так, и которых, которых надо бояться. Но одно дело, когда для чего мы это делаем? Вот вопрос. Так? Делаем мы это для того, чтобы развернуть как раз саму возможность. Так вот человека с какой-то моралью познакомиться, да, с совестью познакомиться. Вот, либо мы это делаем для того, чтобы просто управлять и манипулировать ребенком. Ага. Вот, конечно же, если это манипуляция и нет возможности тогда самому выдержать, так, вот, то, то тогда с этим сложнее. Это может быть сама стратегия самого родителя, естественно, которую ребенок начинает копировать. Вот, ну, ну, родитель-то потом, тогда, когда ребенок начинает ребенок применять, применять эту же стратегию по отношению к родителям. И вот тогда оказывается очень непростая ситуация. А существует ли ложь во спасение, которую мы очень часто слышим? Ну, вы знаете, ну, можно сказать, что вообще-то, если брать эту фразу, формирование, если мы видим формирование ребенка, это, это и есть ложь во спасение. Почему? Да потому что ребенку сначала нужно сформировать это собственное я, эту собственную автономность, а потом от нее избавиться. Поэтому на этом этапе это, это действительно можно, ну метафорически, так скажем, назвать это ложь во спасение. Вот, но некоторые люди в, в этой ложью, этим, вернее, спасением начинают пользоваться до конца жизни, не видя в этом как раз саму возможность открытия самого себя. Ну, из нашего разговора я так поняла, что обман это все-таки способ присутствующий в жизни, и как бы на каком-то этапе он помогает нам формироваться и развиваться. Но бывают, когда нужно бить тревогу, вот, ну как тревогу, образно тревогу, да, когда человек врет постоянно. Вот есть же люди, которые, ну, как говорят, врешь на каждом шагу, да. Угу. Это что случилось с этим человеком, что он не прошел этот этап и начал постоянно вот ложь применять как, это уже у него как жизнь, как способ существования. Да, это действительно, это способ существования, способ все время оправдания, способ поиска виноватых способ пытаться обойти кого-то и не строить действительно отношения, не брать на себя ответственность за свои собственные. А, а как не допустить вот такого способа существования своих детей в будущем родителям? Ну, чуть-чуть мы это уже об этом говорили, так? Это это как раз с одной стороны эту ложь надо с одной стороны разоблачить. Угу нужно находиться с ребенком, чтобы сделать так, чтобы он остался в контакте, чтобы он и с другой стороны, чтобы этот оставить место для вопроса, всегда нужно оставить чтобы место, он сам себе задал да? вопрос, дать ему возможность самому помыслить, тогда если родитель не боится сказать, например, что вообще-то ты, ну ты врешь, то ну ладно, ты меня обманываешь, это какой-то твой поступок по отношению ко мне. Вот, но ну, вообще-то я-то могу это, может быть, и выдержать, ну, например, да? Вот, но ну, этот способ как-то, да? Что он тебе даст? Этот способ. Подумай, если у тебя возможность, например, там все время нужно теперь в жизни убегать, все время нужно оправдываться, все время нужно еще что-то. Ну и, конечно же, ребенку надо показать, как именно не даже просто говорить об этом недостаточно. А ребенок всегда будет видеть, и надо показать и сделать акцент, как с этим можно справляться. То есть надо использовать ситуацию, когда сам родитель оказался в непростой ситуации, и где он смог не солгать. В тех же отношениях с ребенком. Когда хочется ребенка, да, сейчас ребенка сделать ага. виноватым. Но остановиться, схватить себя за руку, так и, и, и не и не солгать. И может быть об этом потом дальше говорить. Естественно, ребенок все э, семья, ребенок является симптомом семьи, вот так скажем. Ну, мы пожелаем нашим э, зрителям с утра, чтобы их симптомы были только положительные, чтобы с ними можно было что-то делать. Чтобы с ними можно было что-то делать. Спасибо вам большое, как всегда, за полезные советы. В следующий четверг обязательно встретимся. Спасибо большое.